Скажите, пожалуйста, а женщины часто молодые лечат храп? Да, особенно которые хотят вот, выйти замуж, выходят замуж, часто решают такой вопрос. Зачем? Да. Так если с храпом не взял, значит не любит. Выбор небольшой. Тест-то как вы будете делать? Делают, но женщины реже. У женщин мужская, да? Почему? Потому что вот, знаете, жены зудят. И вот приходит муж и жена, и она говорит, он храпит. Ты тоже храпишь. Говорит, ну сначала сделаем тебе. Почему это чаще мужская проблема? Мужчины чаще полнеют. Ну, по крайней мере, вот чаще полнеют. Чаще вот как-то... Зачем вы так? Чаще выпивают. А это расслабляет мышцы, и тогда, ну, как бы провисание неба. Что я в жизни не пил. Ну, у вас есть, видите, вопрос миндалин. Это, наверное, такая социальная вещь, когда чаще замечают. Почему чаще замечают у мужчин? Ну, вот жены, да, мы чаще реагируем на то, что нам говорят жены. Да. Такие подкаблучники, когда слушаем. Да. Женщины заставляют идти на операцию. Вот я вам честно говорю, у меня был последний пациент, он говорит, она его просто пихает на операцию, он упирается, она говорит, ты тоже храпишь. Она говорит, надо делать тебе. Тебе делать. А вообще удивительный момент. Женщины и правильно делают, нашу нервную систему не берегут. Если у нас какие-то проблемы, они скажут. Они скажут. Причем так, что как-то вот не обидно. Ты такой, да? Блин, ну надо исправить. Но если ты что-то видишь у женщины и говоришь ей, ответ вас удивит. Ответ, через месяц вы пойдете на операцию по храпу. Да. У меня иди храп лечи. Да. И вообще, кто тебя спрашивал? У меня все нормально. С собой займись. Да. Ну, женщина была, вот как-то было, вы задали вопрос, это к аналитику. Вот в прошлом году, мне кажется, было больше женщин, сейчас много мужчин. Причем решают, очень много пишут мне в WhatsApp первые жены. То есть они начинают коммуницировать, они решают этот вопрос. Потому что по себе знаю, мужчины крайне инертны в решении проблем, связанных со здоровьем. Вот есть какие-то места, вот скажем, что-то надо с тачкой заняться, мы в 6 утра встанем. Поедем куда-нибудь в область, в какой-нибудь сервис к своему человеку. Да, есть какие-то вот вещи, как здоровье, почему-то здесь мужчины реально тупят. Почему-то они, видимо, привыкают, что по само пройдет, потерпит, да нормально. Ну, вот женщины в этом смысле более чуткие, более инициативные. Скажем им спасибо. Спасибо, женщины. Спасибо. За то, что спасаете нам жизни.